О, ягоды. Просто все рассыпано. Смотрите. Просто россыпи ягод. Такое ощущение, что кто-то шел и просто рассыпал ведро ягод. Мне кажется, это Леха. Даже Серега сказал. Даже Серега начал заниматься собирательством. Я думаю, Виталику впаривать, Да. чтобы он продавал. Смотрите. Все, смотрите, все в ягодах. Просто класс. Это наши северные болота.